Программа, разработанная в Германии инструкторами РИБОК совместно с медиками и психологами. Сейчас это самая популярная жиросжигающая программа. Принимайте вес на себя. Меня зовут Юлия Залеская. Сегодня мы работаем в программе Hot Iron, которая развивает силовую выносливость. Работаем первый блок. Упражнение на мышцы ног, спины и мышцы живота. Сгибаем колени, поднимаем штангу. Наклон до колена и выпрямление. Хорошо. Почувствуйте лопатки между собой, чтобы не округлялась спина и колено зафиксированное работает. Дальше мы начинаем второй блок. Упражнение, закрепляющие мышцы ног, спины и мышцы живота. Нам нужно переставить штангу на плечи. Для этого мы выполняем технику подъема штанги вверх. Для этого сгибаем колено, поднимаем штангу на грудь, затем вверх и ставим аккуратно на плечи. Мы выполняем приседание на одной ноге. Дальше мы отпускаем штангу на платформу, переходим к следующему блоку, который закрепляет мышцы груди, плеч и рук. Руки широко и на выдох поднимаем вверх. мышцы людей и передней части плеча. Юлия, расскажите нам о Hot iron. Чтобы преподавать э, уроки э, Hot iron, нужно пройти обучение, получить сертификат, лицензировать эту программу по, в своем клубе и потом Подавать. То есть, чтобы правильно понимать, IRON SYSTEM это особо серьезная программа и доступна она не каждому, только профессионалам? Да, в этой э, программе имеется э, подразделение, которое включает э, программу для подготовленных для среднеподготовленных и программа для хорошо подготовленных э, занимающихся. но все-таки мы работаем со штангой. Можно ли э, на таком занятии заниматься людям, у которых проблемы с позвоночником? Я бы сказала, не можно, а нужно, потому что, э, закрепляя мышцы, мы закрепляем мышечный корсет, он позволяет держать позвоночник. Дальше мы прорабатываем мышцы спины. Наклон корпуса вперед и вперед. Тянем штангу к верхней части живота. можем как-то э, моделировать тренировку, то есть когда-то работать на рельеф мышц, когда-то работать на жиросжигание. Программы рассчитаны на подготовленных, как правило, они укрепляют мускулатуру. Э, затем более подготовленные, они уже э, моделируют тело, то есть работают на выносливость. Э, процесс жиросжигания учитывается во всех программах. И э, более подготовленные, которые хотят подрастить мышцы, они работают в программе э, Iron Cross. Они набирают мышечную массу. Они работают, как правило, с максимальным весом ограниченное количество повторений. Сходящая обувь – незаменимый атрибут эффективной тренировки. Она должна позволять ноге двигаться максимально естественно. В серии Биоматека подошва полностью повторяет форму стопы, а верхняя часть кроссовка выполнена из тонкой, но очень прочной кожи яка. На этом наше занятие закончилось. Можно потерять до 1000 килокалорий, причем жир сгорает не только во время занятия, но и продолжает гореть после тренировки.